Хотел бы, чтобы вы сейчас более подробно нам рассказали об итогах исполнения как и республиканского бюджета, так и бюджетов других уровней, консолидированного бюджета Республики Абхазия за 2025 год, об основных направлениях бюджетной политики, как она проводилась, какие достигнуты были результаты, что еще предстоит сделать, как реализуются целевые ведомственные и государственные программы, как реализуются мероприятия по основным социальным нашим обязательствам, удалось ли в 2025 году полностью обеспечить обязательства, как мы работали с обслуживанием государственного внешнего долга, привлекались ли иные источники финансирования для обеспечения дефицита бюджета. Ну и важнейшее направление – это поддержка отраслей экономики. Как там сложилась ситуация, чего мы достигли, что еще необходимо сделать, какой у нас есть потенциал, какие есть обязательства, перешедшие на текущий год, ну и с чем мы должны работать в сфере государственных финансов на сегодняшний день. Что сейчас делается в этой сфере? Добрый день. Доложу вам об основных показателях, итогах исполнения государственного и республиканского бюджетов за 2025 год. Прежде всего хочу отметить, что в 2025 году бюджет исполнялся, в отличие от предыдущих периодов, в достаточно спокойных, стабильных условиях, что, несомненно, повлияло и на показатели его исполнения. Так, в 2025 году поступления доходов государственного бюджета составили 21,7 миллиарда рублей, что составляет 102% к уточненным прогнозным показателям. Собственные доходы за 2025 год составили 13,3 миллиарда рублей, или на полмиллиарда рублей больше прогнозируемых показателей. Фактические доходы государственного бюджета по сравнению с 2024 годом возросли на 5,9 миллиарда рублей, что достаточно высокий показатель. Этот рост произошел в том числе за счет собственных доходов на 1,3 миллиарда рублей и за счет средств российской финансовой помощи в объеме, превышающем 4,9 миллиарда рублей. Основная часть собственных доходов государственного бюджета, она обеспечена доходами, администрируемыми Министерством по налогам и сборам и Государственным таможенным комитетом. На их долю приходится порядка 89% от общей доли собственных доходов. По обоим администраторам за отчетный период, за 2025 год, показатели исполнения не превышают плановые утвержденные значения. Такие показатели они стали возможны благодаря, в первую очередь, повышению качества администрирования, повышению уровня финансовой дисциплины и повышению качества проводимой работы администраторами по мобилизации доходов. Расходы государственного бюджета в 2025 году составили 20,5 миллиардов рублей, что составляет 92% от уточненных показателей. Вообще, в целом, консолидация собственных доходов государственного бюджета, она позволяет ежегодно увеличивать расходы на финансовое обеспечение основных задач и функций государства. Так, в 2025 году за счет средств только республиканского бюджета было обеспечено финансирование ведомственных целевых программ и мероприятий в различных областях и сферах на сумму 2 миллиарда 753 миллиона рублей, из которых 1 миллиард 50 миллионов было направлено на реализацию ведомственных целевых программ, которых у нас в 2025 году реализовывалось 17. Так, к примеру, расходы на реализацию ведомственных целевых программ и мероприятий в системе здравоохранения составили порядка 764 миллионов рублей. Если сравнивать этот показатель с 2024 годом, расходы на систему здравоохранения стали больше, более чем на 245 миллионов рублей. Это такой достаточно значительный рост. В том числе за счет этих средств в 2025 году
было направлено на приобретение медикаментов, медицинского оборудования и инвентаря на сумму более чем 309 миллионов рублей, направлено на оплату лечения граждан Республики Абхазия внутри и за пределами Республики Абхазия на 185 миллионов рублей. Также приобретено медицинское оборудование, ангиограф, рентгеновское оборудование, необходимое для функционирования ангиографического отделения, которое у нас открылось в 2025 году. На эти цели было направлено на оснащение порядка 95 миллионов рублей. В 2025 году также направлялись большие объемы средств на реализацию мероприятий и программ в иных сферах, так на реализацию мероприятий в сфере молодежной политики и спорта было направлено порядка 107 миллионов рублей, на реализацию мероприятий в сфере культуры 70 миллионов рублей, на мероприятия, проводимые Министерством просвещения 47,2 миллиона рублей. Также направлялись достаточно большие средства на реализацию государственной программы «Жилье 23-25» для оказания поддержки в приобретении жилья незащищенным категориям граждан. На эти цели было направлено почти 56 миллионов рублей, что позволило обеспечить жильем порядка 56 семей. Также в рамках оказания мер социальной поддержки гражданам выплачивались пособия по 13 категориям получателей на общую сумму 218 миллионов рублей. Также реализовывались программы в области науки. Это программы мероприятия, которые проводились в рамках Академии наук и подведомственных организаций. На эти цели было направлено порядка 16 миллионов рублей. В том числе в 2025 году выделялись средства на расходы, связанные с организацией межведомственного обмена электронными документами, а также созданием единой системы хранения, защиты государственных информационных ресурсов. В совокупности на эти цели было направлено порядка 75 миллионов рублей. Безусловно, в 2025 году продолжалась поддержка отраслей экономики. Так, на поддержку субъектов малого и среднего предпринимательства было выделено порядка 215 миллионов рублей. На поддержку и развитие сельского хозяйства было выделено 150 миллионов рублей. На поддержку энергетической отрасли в отчетном периоде было выделено 1 миллиард 20 миллионов рублей, из которых 830 миллионов было направлено на оплату перетока электроэнергии из Российской Федерации. Хочу отметить, что эти средства они были выделены в 2025 году дополнительно Республике Абхазия за счет средств российской финансовой помощи и были направлены, соответственно, на оплату перетока, который происходил в предыдущие периоды. Также в отчетном году производилась индексация заработной платы основным категориям работников в сфере здравоохранения, образования, науки, спорта и социального обслуживания граждан. На эти цели было дополнительно выделено свыше 300 миллионов рублей, и все эти обязательства были исполнены в полном объеме. Были также обеспечены финансированием дополнительно принятые финансовые обязательства, связанные с повышением и установлением доплат преподавателям русского языка и литературы, а также преподавателям общеобразовательных учреждений, осуществляющим классное руководство. Хочу заметить, что подобного рода расходы, они носят не разовый характер, они, безусловно, предусмотрены в бюджете текущего года, а также будут закладываться в последующие периоды. В 2025 году за счет средств резервных фондов президента и Кабинета министров Республики Абхазия была оказана адресная материальная помощь более чем 1770 гражданам нашей страны. Эта помощь она оказывалась в рамках поддержки граждан, чье имущество пострадало в результате стихийных бедствий либо чрезвычайных происшествий, а также в качестве адресной помощи. Более 177 миллионов рублей было направлено на указанные цели.
на проведение ремонтно-восстановительных работ на объектах социально-культурной сферы, дорожной, жилищно-коммунальной инфраструктуры, в том числе пострадавших во время стихий, либо в результате чрезвычайных происшествий. Также был направлен достаточно большой ресурс. Это средства связаны, источниками которых являлись и в том числе резервные фонды президента и Кабинета министров, и средства инвестиционной программы, и бюджетные средства, предусмотренные в рамках республиканского бюджета на ремонтно-восстановительные работы. В совокупности на эти цели было направлено 3,3 миллиарда рублей, в результате чего было восстановлено более 250 объектов инфраструктуры. В 2025 году также значительно увеличились расходы республиканского бюджета на оказание поддержки местным бюджетам. Так, объем поддержки в 2025 году составил 1 миллиард 924 миллиона рублей. Это на 380 миллионов рублей больше, чем в 2024 году. Хочу также отметить, что значительный рост собственных доходов наблюдается в том числе и у местных бюджетов, что позволяет им обеспечивать поэтапное социально-экономическое развитие районов и города Сухум за счет средств местных бюджетов. Также обеспечиваются финансированием мероприятия по строительству и реконструкции объектов социально-культурной и инженерной инфраструктуры, увеличиваются размеры социальной поддержки граждан. Стало возможным во многих районах произвести также индексацию заработной платы работникам бюджетной сферы. Аналогичная ситуация наблюдается и по отношению к бюджетам государственных внебюджетных фондов. Мы наблюдаем, что с каждым годом доходы небюджетных фондов, они растут, безусловно, что позволяет им брать на себя новые бюджетные обязательства. Так, за счет Фонда социального страхования и охраны труда ежегодно повышаются размеры социальных выплат всем категориям получателей, реализуются меры по оздоровлению и отдыху детей. За счет средств бюджета пенсионного фонда производится индексация пенсии отдельным категориям пенсионеров, ежегодно возрастающие доходы и фонда репатриации, дорожного фонда, фонда медицинского страхования, фонда инвалидов Отечественной войны 92-93 годов позволяют направлять все больше объемы средств на ремонт содержания дорог, на реализацию программ и мероприятий в сфере демографии, репатриации, на лечение граждан республики, а также реабилитацию инвалидов Отечественной войны 92-93 годов. Объем поступлений российской финансовой помощи в 2025 году составил 8,3 миллиарда рублей, что, как я уже отметил, на 4,6 миллиарда рублей больше, чем в 2024 году. Как известно, эти средства у нас распределяются на два направления. Это социально-экономическое средство на реализацию инвестиционной программы в размере 3 миллиарда 45 миллионов рублей, а также на цели социально-экономического развития 5 миллиардов 335 миллионов рублей. Спасибо. Я хотел бы еще об особенностях поговорить. Дело в том, что в конце прошлого года парламентом республики был ратифицирован протокол к соглашению о поэтапном повышении денежного довольствия и материально-технического обеспечения органов внутренних дел. Тоже, да, нам позволила возможность, это тоже позволило в конце года, начиная с сентября, пересчет сентября месяца, оказать дополнительную поддержку работникам органов внутренних дел. Я бы тоже хотел, чтобы поподробнее немножко рассказали, какую категорию затронуло и какой объем средств был перераспределен и направлен на эти цели. Второй вопрос, раз мы уже касаемся об увеличении размеров российской финансовой помощи в прошлом году, из которых адресно 1 миллиард рублей был получен на реализацию мер по реконструкции
и проведению работ на автодорожной инфраструктуре 22 автодороги подлежали ремонту и реконструкции. Еще один аспект. В прошлом году Республика Абхазия обеспечила своевременно и в полном объеме обслуживание государственного долга и выплату части суммы основного долга по железнодорожному кредиту. Вот эти три позиции. В 2025 году было ратифицировано соглашение, которое позволило внести изменения в ранее действующее соглашение между Министерством внутренних дел и федеральным органом исполнительной власти в этой сфере, что позволило нам произвести перерасчет заработной платы работникам правоохранительной системы. На эти цели было дополнительно выделено свыше 50 миллионов рублей и произведен перерасчет заработной платы работникам данной сферы с сентября месяца 2025 года. Также в 2025 году в рамках достигнутых договоренностей была увеличена сумма финансовой помощи Российской Федерации. Таким образом, 1 миллиард рублей был дополнительно направлен на оплату расходов, работ, связанных с восстановлением, ремонтом дорожной инфраструктуры. Был утвержден перечень дорог, на которые на восстановление, ремонт которых были направлены эти средства. Это 22 объекта, на которых в течение 2025 года проводились указанные работы. В рамках оплаты обязательств Республики Абхазия по оплате задолженности по государственному экспортному кредиту было оплачено 91 миллион рублей. Таким образом, по состоянию на 1 января 2026 года объем задолженности составляет 920 миллионов рублей. У нас оплата в 2025 году по этим обязательствам, по внешним, производилась своевременно, в полном объеме? Все платежи, они производятся в установленном графике своевременно и в полном объеме. У нас установленный график 2 раза в год, это до 15 января и до 15 июля. Да. Вот у нас уже 15 января прошло, в этом году мы обеспечили своевременное. Мы 15 января оплатили ту часть, которая у нас предусмотрена в текущем финансовом году, соответственно. А какой это объем? Это порядка 50 миллионов рублей. Спасибо, но что хотел бы сказать. Действительно, как вы подчеркнули, исполнение бюджета происходило в достаточно спокойных и благоприятных экономических условиях в прошлом году, поэтому мы видим такие результаты. Темпы роста поступлений собственных доходов у нас позволили в прошлом году принять новые расходные обязательства, что дало стимул для того, чтобы мы такие расходы наращивали в будущем. Значит, есть у нас потенциал поступления налоговых доходов по сравнению с 2024 годом. Рост поступлений составил порядка 900 миллионов рублей. Неналоговых доходов тоже, соответственно, имеем темпы роста, что вот привело к таким показателям. Да, но есть и особенности. Несмотря на то, что по отдельным видам расходов, а в частности я хочу остановиться на расходах системы здравоохранения, мы достигли роста этих показателей более чем на 700 миллионов рублей по отношению к 2024 году, все же у нас сохраняется задолженность по оплате за лечение наших граждан за пределами Республики Абхазия. Мы знаем эти обстоятельства, и я вас очень прошу на личном контроле это держать. Безусловно, это приоритетное направление нашего государства, лечение наших граждан, приобретение необходимого медицинского оборудования, инструментария медицинского, лекарственных препаратов. Это ключевое направление, которым мы активно должны заниматься и, естественно, осуществлять надлежащий контроль за этим. Начиная с текущего периода, вот в этом месяце
обязательно начать погашение. Вот, при возможности, разумеется, погасить полностью. Сейчас идет проработка вопроса по предоставлению проектов программы на текущий год. Сегодня была у меня беседа с министром здравоохранения. Уже находятся проекты этих решений в уполномоченных органах. Здесь тоже нужно активность проявить, чтобы быстрее были приняты эти решения, попали в кабинет министров, ну и, соответственно, потом будут приняты они. Ключевой позицией становится, конечно, и расширение мер социальной поддержки. На этом останавливаться не стоит. Вот, обязательно нужно постоянно осуществлять анализ и смотреть, где мы можем изменить ситуацию к лучшему. У Министерства финансов есть поручение в первом полугодии текущего года представить предложение по средней заработной плате работников бюджетной сферы. Здесь тоже надо внимательно посмотреть возможности бюджета, что можно поменять в этом смысле для того, чтобы достичь роста этого показателя. Ну, я так полагаю, что в таком же темпе надо продолжать осуществлять финансирование расходов, повышать финансовую дисциплину. Мы с вами говорили о том, что поэтапно к возможным отдельным расходам как и республиканского бюджета, так и бюджетов других уровней применять казначейское сопровождение. Это уже апробировано у нас в стране, это очень действенный инструмент. Средства находятся в управлении в финансовом ведомстве и используются только исключительно на цели, предусмотренные при их предоставлении. Не отвлекаются они ни временно, но тем более не полностью, и практически исключает нецелевое использование этих средств. Вот прошу в течение 2026 года проработать вопрос о взятии отдельных расходов, прежде всего капитального характера, на казначейское сопровождение. По отдельным видам расходов, таких как предоставление государственных субсидий на поддержку энергетической отрасли, это у нас осуществляется. Но вот пример есть, я думаю, что нужно продолжить. И потом поэтапно переходить на местные уровни. То же самое. Это очень действенный инструмент, это консолидация средств, это более эффективное использование государственных средств. Мы в этом уже убедились, работая вот по этому направлению в 2025 году. Мы, безусловно, работаем в этом направлении. Сейчас механизм казначейского сопровождения распространяется на средства, выделяемые из республиканского бюджета в рамках соглашений на оказание поддержки, как вы сказали, энергетической отрасли. Этот механизм также распространяется на реализацию некоторых контрактов в рамках инвестиционной программы. Внутри этого года мы будем предлагать правительству расширить горизонт применения этого механизма с тем, чтобы распространить его на большее количество государственных контрактов. Также параллельно мы изучаем возможности применения этого механизма к средствам унитарных предприятий. Я думаю, тоже в ближайшем будущем такой механизм, инструмент будем предлагать на рассмотрение правительства. Именно такие меры, общие меры, консолидированные по увеличению доходной базы бюджета всех уровней, в том числе внебюджетных фондов, бюджетов внебюджетных фондов, по мобилизации задолженности по платежам в бюджет, по усилению финансовой дисциплины, по казначейскому сопровождению. Все эти меры нам дают возможность в том числе индексировать отдельные виды расходов. В текущем году у нас очень повышенные обязательства, у нас возросли объемы государственной поддержки практически по всем государственным программам, и поддержка сельских территорий, развитие сельского хозяйства, малого и среднего предпринимательства, социальные выплаты, ну и многие другие разные расходы, в том числе расходы на органы государственного управления, на ремонтно-восстановительные работы. Очень много задач стоит для их финансового обеспечения, поэтому прошу в этом же направлении двигаться так же упорно, так же предметно, так же скрупулезно, как и в предыдущий год. У нас текущий год, в текущем году бюджет у нас дефицитный, там более 1 миллиарда рублей. Это еще раз дает нам понять, что
средства бюджета, их нужно еще больше беречь, сберегать для того, чтобы использовать потом эффективно. Поэтому в этом направлении именно так надо и продолжать работать. Очень надеюсь, что показатели как и республиканского бюджета, так и бюджетов всех уровней тоже будут демонстрировать показатели доходной части, будут демонстрировать рост, что, еще раз повторюсь, нам позволит значит, предусматривать новые виды расходов. Поэтому очень рассчитываю на такую предметную работу в финансовом ведомстве нашей страны со всеми уполномоченными органами, центральными органами госуправления, органами местного управления, с другими организациями, которые участвуют в бюджетном процессе. Будем работать в этом направлении.